Не спится, няня. Мне так душно. Открой окно, да сядь ко мне. Что, Таня? Что с тобой? Мне скучно. Поговорим о старине. О чем же, Таня? Я бывала, хранила в памяти немало старинных былей, небылиц, про злых духов и про девиц. А нынче все мне темно, Таня. Что знала, то забыла. Да, пришла худая череда, зашибла. Расскажи мне, няня, про ваши старые года. Была ты влюблена тогда? И полно, Таня, в эти лета мы не слыхали про любовь. А то бы согнала со света меня покойница свекровь. Да как же ты венчалась, няня? Так, видно, Бог велел. Мой Ваня моложе был меня, мой свет, а было мне 13 лет. Недели две ходила сваха к моей родне, и, наконец, благословил меня отец. Я горько плакала со страха, мне с плачем косу расплели и с пением в церковь повели. И вот ввели в семью чужую. Да ты не слушаешь меня. Ах, няня, няня, я тоскую, мне тошно, милая моя, я плакать, я рыдать готова. Дитя мое, ты нездорова. Господь помилуй и спаси. Чего ты хочешь, попроси. Дай я окроплю святой водою. Ты вся горишь. Я не больна. Я, знаешь, няня,